Детейлинг-мойка подкапотного пространства. Мыть или не мыть? Вот в чем вопрос. С вами я, Денис, Icon Detailing Center, и мы сегодня с вами обсудим эту услугу, в чем ее плюсы и минусы. Перед нами испытуемый, это Mitsubishi Lancer, Evolution, хотел сказать, извиняюсь, японоводы, не бейте. В ужасном состоянии находится подкапотное пространство. Видны следы ржавчины, очаги ржавчины, проводка торчит. Все в грязном состоянии, ощущение, что с завода автомобили подкапотное пространство не мыли. Ну что ж, давайте приступим к мойке подкапотного пространства и посмотрим на финальный результат. Но вы уже, скорее всего, в курсе, что это все будет порезано, что мотор стуканет, проводка вся будет разорвана напором АВД. Вычистим то, что не нужно, к примеру, антикор, и много-много других факторов. Так ли это? Мы сейчас с вами и узнаем. Перед тем, как мы приступим к мойке подкапотного пространства, давайте же обсудим, какие виды моек бывают. Первое – мойка водой. Как будто бы самый опасный вариант, но этот вариант мы в основном и используем. Второй вариант – химическая мойка. Звучит вроде как неплохо, тем более без использования воды, но химия, которая используется, она высокощелочная и не рекомендуем ее оставлять надолго под капотом. Третий вариант – это сухая мойка паром. Это химический состав, который доводится до определенной температуры, после чего под высоким давлением пара наносится на двигатель. Чем же это чревато? Самое первое, самое, наверное, основное – это руки детейлера, легко их повредить, да и самого детейлера тоже. Второе, о чем стоит задуматься, это легко и намного проще повредить детали, агрегаты, проводку и другие элементы в подкапотном пространстве. Итак, с чего же начинается детейлинг мойка подкапотного пространства? Вы приезжаете на своем автомобиле, мы открываем сразу же капот и даем полностью остыть автомобилю. В данном случае тут остывать уже нечему. Машина уже давно у нас в работе, поэтому мы разобрали, поставили на стойки, потому что будет делаться мойка днища и элементов подвески. Поэтому она стоит на стойках. Далее подкапотное пространство полностью остывает, после чего первым этапом у нас следует продув. Вторым этапом, после того, как мы все продули, мы, естественно, все это разбираем. Снимаем все навесные элементы, которые нам будут мешаться при мойке двигателя. В данном случае уже все разобрано давным-давно. Мы полностью продули подкапотное пространство, демонтировали все навесные элементы, заранее это уже было сделано на этом автомобиле, и приступаем к нанесению диэлектрика. Диэлектрик наносится на все электроконтакты, которые создают оболочку, которая защищает контакты от воды. После того, как мы полностью подготовили подкапотное пространство, начинаем мойку двигателя. Первый этап точно такой же, как и на мойке. Наносим щелочной состав для удаления всех основных загрязнений. После чего смываем все это напором АВД, но со специальной насадкой. For life, 40 motherfucking days, I hustle 40 nights. I got 40 deep behind me, ain't a motherfucking night. 40 swishes, 40 bitches, what's a motherfucking right? Shut it down, EST, we shut it down. All them bitches know what's up, EST, we run it now. And if you think that I'm lying, better go ask somebody, I'm just one out of a million. Hey, stop tatted, riding shouting. Okay, now all I know is this hustle, all I want's that cream. You ain't riding it, fuck you, all I got's my team. Screaming EST, what the fuck, EST, what the fuck, EST, what the fuck, EST, okay, I do it all for my city. После того, как мы смыли первый этап, переходим к ручной мойке подкапотного пространства. Используем ручной состав для мойки подкапотного пространства от компании Koch Golden Star. И используем специальные кисти для того, чтобы добиться максимально качественного результата и во все труднодоступные места был у нас доступ. And try to build. Look at my watch like it's time to kill. Make them rewind it, but I just fast forward your bitch in slow motion. She might as well. They see the change, but they don't see the meditation that it took to climb out of here.
Мы нанесли состав Golden Star, после чего нужно выждать 5-7 минут для того, чтобы состав поработал. После чего мы берем специальные кисти и в труднодоступных местах, да и в целом по двигателю, проходимся и вычищаем его до идеального состояния. Mafia, shout out my clique, we know nobody stopping us. Sunroof is open, we screaming like Kosa. Your team in my scope, and you know that we popping you. This is the opera. I'm in that phantom. These bitches adore me. I give them orgasms. The Black Frank Costello, shooters like Mello. You feeling some way when I tell your chick hello, hello. Walk into the building when I talk, I make a killing. Only talk about the winners. I don't talk about the victim. I'm the hero and the villain. Nicholson, somebody stop me. Black carbon copy, bulletproof the Maserati. I woke up and felt like a king, cause my villain looks so. После чего мы полностью промываем остатки химии проточной водой и специальной насадкой из АВД, аппарата высокого давления. Except for my people that's clicked up and move with me. You know what you see when you see me, my nigga, the human Godfather 1, 2, and 3. Gunning for the paper fans. Gotta get a milli, do a million dash, and we out for the glory, so you know it's never stopping. No plan B, never had another option. Ну что же, мы закончили работы по мойке подкапотного пространства, работы в плане с водой. Все высушиваем и приступаем к консервации. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. Haters always do the least, but they always talking the most. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. Careful when saying my name, please just stay in your... Ну что же, мы полностью убрали влагу с подкапотного пространства, переходим к основному – консервации моторного отсека. Наносим Koch Motor Plast, который закрепит наш результат и законсервирует подкапотное пространство. Stiffer than they land at dismount in a split word. Coupe black and yellow, honey lime green. Red bean turn your house into a crime scene. Rose gold turn your baby mom to my babysitter. She say I, then I leave my kids with her. I'm the type of nigga that'll wife your kid's sister just to make you the brother that I gotta get rid of. On that Cain and Abel. Paramedics came to save you, but you in 1,000 pieces. That AK just one cage you. Diamonds in my watch, call it hard times. You rent yours, I brought mine. Think I got a case of insomnia. Вот и все, мы закончили мыть подкапотное пространство на этом автомобиле. Уже его законсервировали, уже блестит, сияет, красивый. И самое главное, что осталось, это запустить двигатель и посмотреть, не сигнальте, и посмотреть, будет ли он работать в том же самом состоянии, или он все-таки стуканул, не заводится, проводку порезали, ну и вот это вот все, что обычно и говорят. Поэтому предлагаю не терять времени и посмотреть в итоговый результат. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. Haters always do the least, but they always talking the most. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. Careful when saying my name, please just stay in your lane. You don't really want no smoke, you don't really want no smoke, no. Ну что же, мы закончили мыть подкапотное пространство. Давайте же обсудим плюсы и минусы этой услуги. Но перед этим хочется внести ясность. Почему детейлинг-центры не несут ответственности за эту услугу? Перед началом мойки мы не можем на 100% осмотреть все узлы, все контакты, все составляющие, то есть сделать полную диагностику подкапотного пространства. Если бы была бы такая возможность, то эта услуга бы стоила совсем других денег и занимала бы огромное количество времени. Поэтому делать эту услугу нужно в проверенных местах, либо по рекомендации, где вы уверены в детейлинг-центре на все 100%. Для начала давайте разберем все возможные минусы. Возможны механические повреждения при неправильном использовании аппарата высокого давления. Быстрое окисление контактов при неправильной использованной химии. И последнее – это вымывание смазки из подвижных элементов. Скорее всего, все эти минусы вызваны мнением автовладельцев. Но в реальности, когда мы выполняем эту процедуру, такого не случается. Электроника в современных автомобилях не боится влаги. Некоторые кроссоверы и вовсе могут форсировать водные преграды. И тем не менее, мы все равно обрабатываем контакты и узлы специальным диэлектриком, который вы видели. Ну а теперь плюсы. Улучшенный эстетический вид двигателя и моторного отсека, даже в труднодоступных местах. На чистой, законсервированной поверхности меньше задерживается грязь. Термическая нагрузка на мотор снижается. И, наверное, самый большой плюс в том, что можно вовремя обнаружить те или иные поломки в виде подтеков, запотеваний и всяких прочих. Исходя из всего, так сказать, подытожим, можно сказать следующее. С правильной подобранной химией, со соблюдением всех технологий и с правильной подготовкой весь этот процесс не так уж и страшен и максимально безопасен. Поэтому можно смело доверить мойку подкапотного пространства вашего автомобиля в наш детейлинг-центр.
Ну вот и все. Пишите ваше мнение в комментариях, стоит, не стоит, или снова детейлинг забирает у вас деньги. На все ответим, все обсудим, поднимем много вопросов. Совсем забыли показать, как работает двигатель после мойки, поэтому отставить комментарий о том, что все сломалось, ничего не заводится, все работает. Сейчас мы вам это и покажем. Как можно сказать, что ничего не случится, ничего не залито, катушки светят, все в порядке. Поэтому, как говорил мой дед, работает как часы. А вы не забывайте подписываться, ставить лайки, следите за нами в соцсетях. С вами был Денис, Icon Detailing Center. До скорых встреч!